Ой, ах да, привет, с вами Кайт, и сегодня буду делать макияж вампира. Не смотрите на этот глаз, не смотрите на этот глаз, мы его сейчас сотрем и будем делать все заново. Не стерлась, потому что я ничего не стерла. Не спрашивайте, я просто уже пыталась сделать это на видео, но моя камера, видите ли, упала и сломалась. Теперь мне приходится снимать на телефон, так что не спрашивайте, почему такое ужасное качество. В этом не я виновата. Бесит просто. Этот глаз мы оставим в покое, а будем делать этот. Знаете, мне кажется, что самая отличительная черта вампиров — это белая кожа. Так что мы белыми обыкновенными тенями закрасим все лицо. Сколько раз я это уже делаю и говорю, господи, вы бы знали. 100 раз уже, наверное. Вот так удобно, и зеркало есть. Мне очень нравится делать макияж такие. Особенно я очень связана с вампирами. Не спрашивайте, почему. Это прикол над моей подругой, так что не спрашивайте, почему. Я очень сильно связана с вампирами, потому что... Очень смешно, но я ничего не сказала смешного. Я реально связана с вампирами немного, потому что мы с моей другой подругой прикалываемся над еще одной другой подругой, которая верит в то, что мы с ней вампиры, с моей другой подругой. Очень логично объяснить. Вот, с тенями покончено. Далее мы берем обычные розовые тени, точнее даже красные, и наносим их на глаз. Вот как это сказать вам. Вот такими вот движениями, по такой вот форме, вот сюда, поднимая их. Пальцем даже можно сделать, в принципе, ничего такого не случится. И вот такими вот движениями их переносим на глаз, чтобы было вот так. Нет, вот так вот переносим мы и эти тени на глаз. А то мне что-то на брови. Вот. Более-менее похоже, надо еще немного красного добавить. Знаете, на самом деле макияж такой вампира очень нелегко делать. Если другие какие-то макияжи, мейкапы, повседневный или еще какой-нибудь делать не так сложно, то вот макияж вампира сложно, потому что в нем, конечно, мало деталей, но все эти детали, деталей мало, основных деталей там раз, два, три, представьте, да, и в каждой вот этой раз, два, три еще 100 деталей, вот таких вот. Вот такая огромная деталь, и в каждой вот такой огромной 100 вот таких вот маленьких деталей. Постаралась объяснить вам поточнее. В принципе, вот. Далее мы берем черные тени. Вот такие вот черные тени. Вот. Черные тени. И наносим их на глаз. Поверх красных теней около самих ресничек. Прям вот около ресничек. С черными тенями я очень хорошо знакома, но это вам не обязательно знать. Вот. Далее я бы еще добавила белого, потому что как-то у меня кожа все равно не белая. Я очень часто просто езжу, летаю на самолетах и все время загораю. Загораю я, и у меня кожа становится темная. Чтобы сделать светлую кожу, нужно много усилий. Вот. Сделали. Далее что мы делаем? С глазами окончено. Брови мне мои нравятся, они мне и так прекрасны. Может, вам они не нравятся, но у меня брови лучше. Мы берем красную помаду и делаем укус на шее, потому что еще отличительная черта у вампиров, у них есть укус. Потому что вампиром ты не станешь, если тебя не укусят. Так все думают, что вампиры такие. На самом деле, вампиры совсем не такие. Мы читали о вампирах в энциклопедии. Там написано совсем другое. Так только хотят думать, что вампиры этим отличаются.
Но совсем вампиры не этим отличаются. Но я вам не буду раскрывать, не буду ваши детские мечты рушить, возможно. Вы когда-то хотели быть вампиром, так что, если вы хотите быть вампиром, будьте вампиром. Никто вам не мешает. Ну, кроме меня, конечно. Растушевываем сразу. Где? Так, вот, я постаралась. Как есть, так есть. Черной помады нет, но иногда вампиры носят красную, прям ярко-красную. Этим я сейчас и займусь. Ярко-красной помадой. Ага. Во. Кривенько немного. Это мы сейчас исправим. Вот, и мы можем добавить черных теней на губы. Да, не спрашивайте, но именно черных теней на губы. Чтобы они казались более, ну, не матовыми, как бы, такими матовыми. Мне нравится, знаете, даже очень прекрасно. По мне так лучше. Сейчас еще сделаем какой-нибудь заколки, снимаем. Вот, кстати, напишите в комментариях, вы любите кататься на коньках. Много ли вы катались на коньках или нет? Если вы хотите спросить, много ли я катаюсь на коньках, или умею ли я вообще кататься на коньках, то да. Не спрашивайте, почему, потому что я фигуристка. Сама вам отвечу на этот вопрос. Очень даже часто задаваемый мне вопрос, когда я прихожу на массовое катание, ко мне подъезжают маленькие дети и спрашивают: ты фигурным катанием занимаешься? Вау! Очень приятно, кстати. Правда? Вот, сейчас волосы красные не смываются. Так можно сделать. У меня красные волосы, просто они не смываются. А мне, так знаете, я бы еще добавила румян. Ну, даже не знаю почему, но почему-то такое чувство, что чего-то не хватает. Такими вот движениями я спокойно добавляю румяна. И какое-то у меня лицо становится, ну, хотя бы не прям белое. Потому что белые вампиры, а это у нас только макияж вампира. Мы же с вами не вампиры. Шутка прямо от Бога. Гениально. По мне так очень даже красиво вышло. И больше всего мне нравится в этом макияже это цвет губ. Ага. Нет, мы еще не все. Самое последнее. Берем обычную тушь и немного подкрашиваем ресницы. Как же без этого? У них же такие красивые ресницы. По-моему, я в глаз попал. Нижний немного подкрашиваем. Без зеркала неудобно. Нижние ресницы как-то странно подкрасила. Ну логично, я не только нижние ресницы подкрасила. Вот. Далее второй глаз также красим. Вы не представляете, как я сейчас неудобно сижу. Вот так. В общем-то, все. В принципе, если тебе понравился макияж, ставь лайк. И не забудь подписаться на мой второй канал. Ну, точнее, я его веду со своей подругой. Только со своей подругой. Не может быть видео, где либо я одна, либо она одна.
там обязательно участвовали бы, ну, мы вместе. Вот, всех люблю, обнимаю.